Всем привет, с вами Unedited Customs, я нахожусь в городе Коврове, и я нахожусь, собственно, в шиномонтажке своего друга DC Cars. Если что, да, приезжайте, тут шиномонтажу я. Итак, короче, вчера произошла непонятная вещь. Вчера я с москвичом что сделал? Я заменил жиклеры с карбюратора 2140. У меня под капотом стоит жигулевский 2101 карбюратор без вакуумного открывания второй камеры. И я заменил жиклерчики, посмотрю, что будет. Также я залил трансмиссионное масло в рулевой механизм, потому что там, по ходу дела, вообще ничего не было. Где все крутится. Стал выезжать, что-то непонятное, какой-то свист со сцеплением был. В принципе, он был немножко свист, когда я ехал сюда. И вот, когда выезжал отсюда, тоже начался свист, потом какой-то небольшой скрежет. И, собственно, передачи включались еле-еле, но машина сразу на сцеплении начинала трогаться. Я предполагаю, что виновато вжимное. Надеюсь, что с диском как бы все в порядке, но фиг его знает. Я сейчас прикупил вот вжимной. Он, я не помню, с графитовый, что ли, я, короче, не помню, он не подшипниковый, он вот такой вот, с такой штучкой, это старый вариант, старая советская. Также я прикупил, на всякий случай, главный цилиндр сцепления, рабочий, точнее, рабочий. И сейчас нам нужно будет все здесь разобрать, снять, к сожалению, без штатива, надеюсь, мне это особо не помешает. Буду снимать, как получится. Первый снимаем стартер, потом лезем под машину, снимаем карданный вал, снимаем привод ручника. Дальше коробка и все такое прочее. Кстати, я еще даже не заглядывал в коробку. Посмотрим, что там. Вот. В плане масла я имею в виду. Погнали. Так, первым снимаем стартер. От него откручиваются 3 гаечки, которые у нас крепят провода, масса, плюсики там всякие. В итоге, самое главное, нам нужно открутить вот одна гайка и там снизу вторая гайка. И они у нас идут от колокола, шпильки, на которые, собственно, закручиваются эти гайки. И они у нас притягиваются, все это дело, к двигателю. Поэтому его снимать обязательно. Стартер снят, но не вынут. Вот он, красавец, лежит. Вытащить его довольно проблематично, так как мешают всякие вот эти трубки, патрубки. Поэтому пусть он лежит там, он мешать мне абсолютно не будет. Следующий шаг — это снятие карданного вала. Для этого автомобиль сзади я приподниму, на что-нибудь подставлю и потом откручу 4 гайки кардана, которые находятся у нас вот тут вот. Автомобиль был поднят вот таким вот домкратом, поставлен с одной стороны на диск, с второй стороны на бревнышко. Все держится и зафиксировано, поэтому можно спокойно лезть внутрь под него. Для того, чтобы правильно потом установить кардан в обратном порядке, я сделал вот такую вот меточку напильником в виде полосочки. То есть кардан, так как у нас, видите, вот есть грузики, он отцентрован. И чтобы все у нас вращалось потом адекватно, не было никаких вибраций и все такое, вот таким вот способом, лайфхак, обозначается, что кардан должен стоять именно вот так. С откручиванием кардана ничего сложного нету, здесь применяется ключ 12 и 13. Единственное, если у вас, у меня жопа задрана, у меня, когда кардан вытащится из коробки передач, у меня, в принципе, масло не должно потечь, если оно там есть. А если вы делаете все это на яме, то шанс есть, что из хвостовика коробки передач у вас польется масло. Но у меня этого, возможно, не произойдет. Как видите, масло пока что не полилось. Расшплинтовываем механизм ручника. Вот он, наш карданный вал. Снялся без проблем. Ничего не потекло с хвостовика. Сейчас я слил все, что было в коробке. Было в коробке очень мало. Мне кажется, тут даже где-то пол-литра. Отсоединил рычаги от кулисы. Теперь нужно машину опустить, продвинуть вперед к яме и уже спокойно откручивать коробку. Также открутил по 2 болта траверсы и центральные, которые крепятся к коробке, подушка. Так, ничего особо интересного пока. Сейчас будем двигать машину вперед.
Итак, мы внизу, в яме. Нам нужно открутить ключом на 17 4 болта. Раз, два, и там 3 и 4. Крест-накрест они идут. И также трос спидометра. На нем, кстати, видите, кругляшочек. Это типа пломба о том, что вроде как не снимали, пробег не скручен. Ну, посмотрим. Может быть, он просто так висит. Все 4 болта коробки откручены, спидометр откручен. Осталось у нас только 2 поперечины. Собственно, сейчас открутим. И коробка по факту должна упасть вниз. Ну, надеюсь, она не прямо упадет. Так, вот, отлично. Поперечина есть одна. Второму будет сложно подлезть. Я специально подставил сюда бревно вот это, потому что, чтобы не так грохнулось, потому что коробка тяжелая все равно, даже хоть и без колокола. Так, траверса снята, осталась коробка. Из стороны в стороны она пошла. Слышу, как хрустит прокладка какая-то картонная. Опа! Есть. Так, все, он висит на одном валу. Есть! Отлично. Отлично. Так, у нас отстрельнуло. Не отстрельнуло, сломалась пружина возврата, переключения вот этой всей кулисы. Это хреновенько. Дома у меня есть такая, но это дома. Посмотрим, может такая найдется что-нибудь. Все, карабас отсоединен. Тише, псатишь. Ух. Хорошо, пошел. Вот она, наша вкусняшка. Это у нас коробка. Вал, ну так, люфт есть. Не знаю, это, конечно, не особо хорошо. Это у нас подшипник гуляет. Так, в принципе, коробка ходёная. Походит еще, но мало ли, может, что-то можно и обслужить ее по бырику. Грязь попробую все тоже все счистить. Хотя бы хоть какой-то будет плюс. Продолжаем дальше с колоколом. Колокол, можно сказать, откручен. У нас раз болт, 2 болт. Перед этим нужно снять цилиндр рабочий. Вот он, сцепление. Он у нас держится вот в этом вот окошке за счет вот такого вот стопорного колечка. Если вы имеете специальный инструмент, вы, в принципе, снимете его без проблем. Я имел 2 отвертки, я его погнул. Естественно, нужно будет его заменить. Надеюсь, такие будут в наличии. Также здесь нужно будет снять вот такую вот пружинку, который у нас возвращает весь механизм, и, собственно, регулировочный шток. Вот этот шток. И, следовательно, мы после всего снятия добираемся до этого болта. Это у нас уже, получается, 2-й болт. 3-й болт, а точнее шпилька у нас вот там. Фокус не ловится. И самый, так сказать, труднодоступный, хотя открутился он вполне хорошо, вот тот верхний болтик. Точнее, гайка. И теперь нужно открутить вот эту вот грязезащитную железочку. Она крепится на 3 болтах, но 3-го болта вот у меня вот нету. Вот он здесь должен быть. Сейчас его открутим, и, в принципе, все должно слезть. Почему у меня, собственно, не получается снять сейчас корзину? Дело в том, что шпильки, которые у нас крепят стартер, они длинные. И сейчас вот эта вот выемка под стартер, она уперлась у меня в днище автомобиля. И это создает некий дискомфорт. Поэтому он не может выйти оттуда. Сейчас помучаюсь, может, как-то выйдет. Как вы поняли, я снял колокол. Это довольно тяжело из-за этих длинных шпилек, из-за того, что вот эта вот часть для стартера упиралась в днище. Но все получилось. Итак, у нас тут все засрано маслом. Надо будет все это чистить. И вот наш, скорее всего, виновник торжества. Это вжимной. Ему тут прям что-то совсем как-то плохо. Тут вроде бы, насколько я знаю, должна быть какая-то защитная железка. Но, может быть, я что-то путаю. Может быть, это какой-нибудь в другом исполнении москвича. Ну да, вот примерно такой свист. То есть тут абсолютно нет смазки. И вот он тут даже вот бороздка имеется. Давайте залезем, теперь посмотрим, что же у нас тут. А тут вот что у нас. Тут все плохо. Вроде сцепление-то, ну, как бы нормально. Ну, понятное дело, что его лучше снять, будет посмотреть. А вот это вот остатки нашего якобы вжимного. То есть
ему что-то прям совсем все не понравилось, и он решил расплавиться. Насколько я понимаю, здесь должна быть какая-то выемка, и он должен вот так сажаться и как бы вот гулять. По итогу, видите, он у нас расплавился, пластик вот отваливается. А может это, не пластик, какая-то специальная, пластик, резиносодержащий материал. Ну, в общем, вот, как-то так. Так, здесь же у нас, тут пластик имеется. Это понятно, все прикипело, накипело. Вау. Вот это вот не очень. Вот эта вот сжимная пластина, она гуляет. Это не есть хорошо. Но, в всяком случае, сцепление тоже буду сейчас все снимать, и корзину, и диск, и смотреть, что там внутри.